Рік, що минає, був чини найважчим для машинобудівників, зазначив почесний президент індустріальної групи ОПЕК. Ми запитали в Анатолія Гіршвальда, із яким настроєм працівники ЛКМЗ зустрічають своє професійне свято. Сьогодні ми зустрічаємо працювати День машиностроїтеля, з усім другим настроїнам. Е, Нам для цього рік для нас був уроком, Нам прийшлося замістити багато продукцію. Сработали ті направиння, на які ми працювали на перспективу. Это прицепная техника, за которой сегодня стоит очередь. Это специальная техника которая сегодня востребована украинской армией, которую мы осваивали начиная с 2006-2007 года. И для нас те слова, которые сегодня звучат по телевидению, «Дозоры», «БТР-4Е», «БТР-3Е» были известны на протяжении 5-6 лет. Мы потратили для этого колоссальные силы и средства, для того, чтобы эта техника сегодня могла уже стать на конвейер украинских предприятий. Мы сегодня снова вернули объемы КТЗ, начинаем с понедельника отгрузку. Мы начали полгода назад сотрудничать и переговоры с ведущими европейскими компаниями. И вот буквально вчера был подписан меморандум с крупной европейской машиностроительной компанией, которая позволит нам производственной кооперации двигаться на европейский рынок, а именно рынок СНГ и пополнять ряд той машиностроительной продукции, которую выпускает ЛКМЗ и много-много других направлений. То есть мы этот праздник встречаем действительно с подъемом. Люди видят сегодня перед собой объемы, видят задачи, понимают, что придется напряженно работать после определенного простоя, видят позитивную динамику по многим направлениям. Сегодня участок ОМТ загружен две смены, сельхозтехника тоже работает две смены. Поэтому видят объемы освоения новой продукции, которая перед нами стоит. Поэтому, когда вы задаете мне вопрос, каким настроением встречают люди этот праздник, я говорю, они встречают с надеждой, они встречают верой в будущее. Они понимают, что завод жив, завод будет работать, и они видят перспективу.